Ну і дівчата, які знаходяться у студії, це чергові гості за черговою корисною інформацією. Тепер йтиметься про конкурс Я Українка. Марина Шконда це директор Запорізького обласного центру патріотичного виховання молоді. І поряд із нею дівчина, яка брала участь у конкурсі Я Українка і все одно хоче продовжувати Анна Мурав'йова. Мої вам вітання. Здрастуйте усім, Мариночко, Це третій конкурс, який відбувається у 2015 році. Да. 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 А, взагалі, идея Взагалі ідея показати жінок якими? Значит, смотрите, эта идея возникла три года назад. Mm -hmm. Она возникла э, с такой целью, чтобы э, каким-то образом популяризировать красоту украинской женщины, красоту именно украинки, красоту национальных традиций, национальных обычаев, национальной одежды, а также современность всех этих явлений. Э, вот чтобы вы не просто звезды до конкурса красы, вот вся красивая девчонка, вся «Красивая женщина, да, скажем так, с какого-то. Да, да. И первым смысловым наполнением было именно красота соединения э, традиций, и современности и э, первая попытка первый блин не вышел комом это получилось достаточно яркое шоу и девчонки в веночках еще э, в период 2013 года начало 2013 года это было достаточно большой редкостью э, Девчонки в первый год получили э, короны из цветов что было тоже абсолютно необычно для конкурсов красоты и получили также ленточки как традиционный символ красоты. На следующий год мы решили углубиться и поднять вопросы духовной красоты девушки, духовной красоты женщины. Мы добавили э, девушкам большое количество тренингов, э, конкурсов небольших в промежуточках. До самого гала-концерта. До, да, до самого гала-концерта. То есть девчонки приехали за пять дней до начала конкурсов, собрались, познакомились. Мы э, создали такую атмосферу, в рамках которой, в отличие от любого конкурса красоты, девчонки э, не являются конкурентками, а скорее являются друг другу рукой поддержки рукой помощи мы вначале даже не рассчитывали на такой эффект но у нас были объединенные творческие номера у нас была помощь конкурсанток из одного вуза конкурсанткам другого вуза и собственно считаю что мы добились своей цели показать именно вот красоту души и воспитать не конкуренцию а воспитать взаимоуважение угу. анечка а вас за что смысл уже вдруг и брать и участь ну, знаете, очень-очень хотелось бы. Вот первый раз мы пошли участвовать на этот конкурс. Я участвовала еще с двумя девочками из своего колледжа. И было вот очень интересно. Мы пришли, это что-то новенькое, никто никогда не принимал в подобных конкурсах из нас участие. Мы познакомились с девочками из области, то есть поприезжало очень много девочек, очень много знакомств завели. Было очень интересно вот проходить вот эти вот все тренировочки, репетиции. И вот мы, когда на них приходили, были пережиты эмоции вот радости, вот этого вот переживания такого. Вот никто не был конкурентом, как сказала уже Марина Анатольевна. Все помогали друг другу, все вот как-то взаимодействовали. Uh -huh. И когда вот э, пришло приглашение, вот уже второй раз мне участвовать, это на третий этап уже, э, сразу согласилась, не задумываясь, все это пережить еще раз. И вот сейчас действительно подобавляли тренинги, это очень интересно, конечно. По времени мы очень долго будем сейчас компактно работать, но на того стоит. Взагале, что за тренинги? Чего мы вас там вчать? Ну вот у нас будут тренинги проходить по волонтерству. Uh -huh. Мы э, вот э, будем помогать в АТО, да, ребятам? Uh -huh. Вот, в общем, такого плана. То, все. то для вся для, ну, такой громадянской деятельности. А, Дело в том, что фишка третьего конкурса вот в этом году, это фишка волонтерства, потому как все мы отметили, что... Этот год стал своеобразным символом подъема гражданского общества. Mm -hmm. И самым ярким символом этого гражданского общества являлись волонтеры. И большинство волонтеров в нашей области все это, как всегда, ложится на нежные, хрупкие, женские плечи. Поэтому большинство участниц в этом году, именно девушки, которые ведут волонтерскую деятельность у себя в вузах, в общественных организациях, некоторые только хотели бы присоединиться, но еще не знают, с какой стороны к этому всему подойти. Некоторые тренинги у нас направлены на волонтерство практическое деятельность. Деятельность в этом году, которая направлена на волонтерство. Девчонки готовили концентрат для, уча... для бойцов в АТО, помогали благо... благотворительному фонду ЛБД. Девчонки сегодня будут показывать благотворительный концерт для хлопцев, которые вечером после несения тяжелой службы немножечко захотят передохнуть. Девчонки узнали много нового о репродуктивном здоровье, о навыках самопрезентации. Также будут их еще ожидают тренинги и по социокультурной ориентации ну и по волонтерству в его различных проявлениях. И галоконцерт уже завтра, 17 березня. Да, в 12.00, 17 марта. Приглашаем всех. С огромным нетерпением ждем зрителей, которые увидят в гала-концерте конкурс «Жива традиция». Девчонки будут презентовать свои украинские стилизованные современные национальные костюмы. Девчонки будут показывать... Они сами их рубили. Да. да. Угу. Девчонки будут показывать вечернее платье, будут показывать самые яркие свои таланты и, конечно же, будут показывать танец украинской красоты, который с зроблено буквально за три дні. Ну, тому Скажіть... що просто не було більше часу на підготовку, навіть. Яке якусь таку надмету, чого хотілося б досягти а, цим конкурсом, щоб глядачі побачили і потім що зробили, які зміни сталися. Надмету. То що стосується над цілі, найвисокої цілі это вот показати, що наша волонтерки... Дівки з вот таким огромним серцем, з необмеженою душею, є ще й зовнішньо дуже красивими, очень яркими, дуже привлекательними. Чого ми собі наша кожна жінка бути красиво, приємним як оцінювати буде дуже ж важко, тому що і тут потрібно врахувати і ті тренінги, як хто проходив, да? і те, як вони виступають на сцені, те, як готувалися. Тут взагалі ну, скажути, я українка, і сказати, що оця от жінка справжня українка, ну, надзвичайно важко. Це абсолютно нереальна задача її рішення. именно в таком формате в рамках этого конкурса проводится несколько предварительных конкурсов конкурс эссе он проверялся одними э, членами жюри, которые в принципе, ведут принципе уже, поэти... да, уже оценки есть: поэтические э, навыки девчонок, литературные навыки их оценивали литераторы, поэты, журналисты и выставляли соответствующие оценки, даже не зная девчонок. Э, ребята, которые э, рассматривают взрослые волонтеры скажем, волонтеры с большим опытом, ставят им оценочку за их практическую деятельность. Конкурс талантов оценивается мтями, э, то есть представителями культуры разных направлений. И конкурс талантов это будет сегодня вечером в военной okay. части девчонки будут показывать свои таланты делать большой благотворительный концерт и вместе с тем получать свои оценочки за таланты. Кроме этого, оцениваются отдельно дефиле, людьми, которые могут оценить именно дефиле, отдельно оцениваются украинские костюмы. То есть девчонки получают целый ряд оценок, которые в итоге дают им одну большую оценочку. И звоня, победит, я, и украинка. Звоня, я украинка, або мисс, вице-мисс, мисс, мисс глядацких симпатий, якою в 13-м уроке была Аня. Uh -huh. І так далі. А, дякую, що завітали. Я сподіваюся, що дійсно 17 березня багато хто прийде подивитися на справжніх україночок, на те наскільки наші жінки можуть сполучати і вроду, і розум, і доброту, і все-все, все про що ви ну, сьогодні говорили. Усього найкращого йдемо далі. І куди переходимо, Віктора? А, переходимо до рубрики «Корисні поради і дізнавайтеся, що у ній буде далі. Я знаю, що там буде. Там залежно від того, який ти знак зодяко, такого кольору. потрібно речі обирати. Так что слухайте уважно для того, аби нічого не прогавить.